песни и рассказы. Будильник — это голоса любимых наших сказок. Это не удивления, смешные представления, кино и чудо-чудеса, и все за полчаса. Время даром не теряем, праздник двери отворяем, где не скучно никому, потому что потому. Здравствуйте. Здравствуйте. А я смотрю, выли, не выли. Что вылил? Я ничего не вылил. Да нет, не вылил. Я говорю, выли, не выли. А, выли. Кто выли? Они выли? А зачем они выли? Да нет, не выли. Я говорю, выли, не выли. Нет, я не выл. Ну и они не выли. По-моему, вы один понимаете, что вы хотите сказать. Да нет, не я один, а мы. Кто мы? Ну, кто? Вы, мы, ты, я. Кто вы, мы, ты, я? Я про всех говорю. Вы, мы, ты, я. Все вымытые, они вымытые. А кто же, по-вашему, не мытый? Про кого вы говорите-то? Уж не променяли. Что не променяли? Я говорю, не променяли. Ах, не променяли! А что не променяли? Я про себя говорю, не променяли. Ах, вас не променяли? Нет, знаете, так нам не разобраться. И поэтому передача может начинаться. Уронили мешку на пол, оторвали мешки лапу. Все равно его не брошу, потому что он хороший. Идет бычок, качается, вздыхает на ходу. Ой, доска кончается, сейчас я упаду. Спать пора, уснул бычок, лег в коробку на бочок. Сонный Мишка лег в кровать, только слон не хочет спать. Головой кивает слон, он слонихе шлет поклон. Я люблю свою лошадку, причешу ей шерстку гладко, гребешком приглажу хвостик и верхом поеду в гости. Нет, напрасно мы решили прокатить кота в машине. Кот кататься не привык, а прокинул грузовик. Наша Таня громко плачет, уронила в речку мячик. Тише, Танечка, не плачь, не утонет в речке мяч. Матросская шапка, веревка в руке, тяну я кораблик по быстрой реке, и скачут лягушки за мной по пятам и просят меня: прокати, капитан. Левый, правый, левый, правый, на парад идет отряд, на парад идет отряд. Барабанщик очень рад, барабанит, барабанит полтора часа подряд. Левый, правый, левый, правый. Барабан уже дырявый. Купили в магазине резиновую зину. Резиновую зину в корзинке принесли. Она была разиня, резиновая зина. Упала из корзины и измазалась в грязи. Мы вымоем в бензине резиновую зину. Мы вымоем в бензине и пальцем погрозим. Не будь такой разине, резиновая зина, а то отправим зину обратно в магазин. Вряд ли найдется человек, который не знает эти строки. Знаменитые стихи Агнии Львовны Барто. Мне кажется, что я их знал всегда. И я тоже. И моя мама их знала. И моя бабушка. Я всегда думала, что Барто пишет про меня. Ну уж нет. Вовка добрая душа. Это мой друг. Еще в 3 классе. Зато Леночка с букетом училась в нашем классе. А Наташа, Наташа, ребят, Наташа, которая в меня влюбилась, и я ее отлупил за это в нашем. Значит, все мы, и наши мамы, и папы, и бабушки, и дедушки прошли через мир поэзии Агнии Барто. А какие хорошие фильмы сняты по сценариям Барто, а? Помните «Слон и веревочка»? Алёша Птицын вырабатывает характер. Подкидыш? Да-да-да. А песни, написанные на ее стихи? С утра сидит на озере любитель рыболов, сидит, мурлычет песенку, а песенка без слов. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля. Озеро глубокое, удачным будет лов, сейчас поймает окуня любитель рыболов. Тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля. Песенка чудесная, и радость в ней, и грусть, и знает эту песенку вся рыба наизусть. Тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля. Как песня начинается, вся рыба расплывается. Один пионер признавался на сборе. Он дрался, курил, он сидел на заборе, он вылил чернила на классный журнал, но он поведение свое осознал. Теперь он исправится раз навсегда. Он вырастет, будет героем труда. У мальчика слезы текут по лицу. Бедняжка, как тяжко сейчас сорванцу. Быть может, вожатый достанет платок и тоже заплачет. Но нет, он жесток. И у ребят равнодушные лица. Мальчишка сквозь землю готов провалиться, он плачет, он клятвы дает без конца. Но что-то у всех очерствели сердца. Тут нужно добавить подробность одну. В 15-й раз он клянется звену. Он вечером просит прощения на сборе, а утром он курит верхом на заборе. Он вспыльчивый. Он вспыльчивый. Он неразумный мальчик. Он чересчур запальчив. Он вспыльчивый. Он вспыльчивый. Он неразумный мальчик. Он чересчур запальчив. Так обо мне твердит молва. Я вспыльчивый, я пылкий. Хочу молчать, летят слова, как пробка из бутылки. Я сам хотел бы, может быть, разумным быть, спокойным быть, невозмутимым, кротким. Начнет ругать меня родня, а я молчу. Хоть жарь меня, хоть жарь на сковородке. Совет недавно мне дала одна девчонка в школе. Когда закусишь у дела, вспылишь помимо воли. Чтоб поскорее в себя прийти, считай в уме до 30. Я рассердился на щенка. Хотел я дать ему пинка, но стал считать. 30? И этот тип успел уйти. Попал я в дедушку мечом и закричал: а я при чем? Но досчитав до 30, сказал: ну, дедушка, прости. Разумным хочешь ты расти? Считай в уме до 30. Мамы нету дома. Петя так и знал. Не придется Пете ехать на финал. А погода чудная, а в руках билет. Положение трудное, говорит сосед. Вдруг выходит бабушка, надевает шаль, заявляет бабушка: мне ребенка жаль. Правда, на футболе я сроду не была. Погляжу, тем более, что там за дела. ЦДК «Динамо» вывешен плакат. Всюду о футболе люди говорят. Бабушка вздыхает, не пойму, пока я за кого же? Из-за ЦДК. Как начнут в ворота забивать мячи, дожидайся счета, топай и кричи. Стадион громадный, до отказа полн. Вот идут команды, буря, рокот волн, крики на трибунах гром. Это невозможно описать пером. Повторяет бабушка, мы за ЦДК. Вздрагивает бабушка от каждого свистка. Петя здесь не зритель, человек он свой, он кричит: смотрите, принял головой. Хвалит он кого-то, это футболист. Мяч влетел в воротах на трибунах! Сни! Нет! Сказала бабушка, капитан горяч! Так нельзя, товарищи, налетать на мяч! Вдруг она динамовцам хлопать начала! Ведь возмущается, что ты в них нашла? Рассердилась бабушка! Взрослых не учи! Разбираешь правильно, как берут мячи! Ну ладно, шепчет Петя, мы сравняем счет. Он и не заметил. Дождь давно идет, небо потемнело, дождь как из ведра. Разве в этом дело? Здесь идет игра. Не сдается бабушка, говорит упрямо. Все равно я, Петенька, болею за Динамо. Нет, в жизни мне не повезло. Однажды я разбил стекло. Оно под солнечным лучом сверкало и горело, а я нечаянно мечом. Ух, как мне нагорело! И вот с тех самых пор, как только выбегу во двор, кричит вдогонку кто-то. Стекло разбить охота! Воды немало утекло с тех пор, как я разбил стекло. Но стоит только мне вздохнуть, сейчас же спросит кто-нибудь. Вздыхаешь из-за стекол? Опять стекло раскокал? Нет, в жизни мне не повезло. Однажды я разбил стекло. Идет навстречу мне вчера, задумавшись о чем-то, девчонка с нашего двора. Хорошая девчонка. Хочу начать с ней разговор, но, поправляя локон, она несет какой-то вздор насчет разбитых окон. Нет, в жизни мне не повезло, меня преследует стекло. Когда мне стукнет 200 лет, ко мне пристанут внуки, они мне скажут. 15 лет ты пылал булыжник в луке, пулял по каждому окну. Я не отвечу. Я вздохну. Нет, в жизни мне не повезло. Однажды я разбил стекло. Мальчишка круглолицый хитро прищурил глаз. Слыхали? Я тупица. Тупица я у нас. А если я тупица, что ж в школу торопиться? 600 гусей на 30 помножить я не мог. Петров, не будь тупицей, сказал мне педагог. Все стали веселиться. Тупица он, тупица. Прилипло, словно пластырь, ко мне это словцо. Привет, тупица, здравствуй. Мне все кричат в лицо, смеются все, тупица. А матери не спится. Во двор бы приходила. Нет, там я не тупой. Я первый заводила, и все за мной толпой. А в школе я тупица. Ну что ж мне, утопиться. Нет, я не унываю. Я прицеплюсь к трамваю и еду напеваю. Тот мямлет, тот тупица, а этот бестолков. Нельзя ли обходиться, друзья, без ярлыков? Вышла Леночка на сцену. Шум пронесся по рядам. От детей, сказала Лена, я привет вам передам. Лена, в день 8 марта говорила мамам речь, всех растрогал белый фартук, банты, локоны до плеч. Не нарадуется мамы, да чего она мила. Лучшим номером программы эта девочка была. Лена держится так смело, всем привет передает. Ей знакомо это дело. Выступает третий год. Третий год зимой и летом появляется с букетом. То придет на юбилей, то на съезд учителей. Ночью Леночке не спится. Днем она не пьет, не ест. Ой, другую ученицу не послали бы на съезд. Говорит спокойно Лена, завтра 2 получу. У меня районный пленум, я приветствие учу. Лена, девочка с букетом, отстает по всем предметам. Но когда учиться ей, завтра снова юбилей! А я не знал, что я расту все время, каждый час. Я сел на стул, но я расту, расту, шагая в класс. Расту, когда гляжу в окно. Расту, когда сижу в кино. Когда светло, когда темно. Расту, расту я все равно. Идет борьба за чистоту. Я подметаю и расту. Сажусь я с книжкой на тахту, читаю книжку и расту. Стоим мы с папой на мосту, он не растет, а я расту. Отметку ставят мне не ту, я чуть не плачу, но расту. Расту и в дождик, и в мороз. Уже я маму перерос. Каждый может догадаться. Антонина влюблена. Ну и что ж, ей скоро 20, а на улице весна. Только звякнет телефон, Тоня шепчет, это он. Стала ласковой и кроткой, ходит легкой походкой, по утрам поет, как птица. Вдруг и младшая сестрица просыпается чуть свет, говорит, пора влюбиться, мне почти 13 лет. И Наташа на уроке оглядела всех ребят. Юрка слишком толстощекий, Петя роста маловат. Вот Алёша, славный малый, я влюблюсь в него, пожалуй. Повторяет класс по карте, где Иртыш, где Енисей, а влюбленная на парте нежно шепчет Алексей. Алекс смотрит огорченно, что ей нужно от меня. Всем известно, что девчонок он боится как огня. Он понять ее не в силах. То она глаза скосила, то резинку попросила, то она вздыхает тяжко, то зачем-то промокашку подает ему, любя. Алик вышел из себя. Поступил он с ней жестоко. Отлупил после урока. Так вот. С первого свидания начинаются страдания. Шагает утром в школы вся юная Москва. Народ твердит глаголы и сложные слова. А Клава, ученица, с утра в машине мчится по Садовому кольцу, прямо к школьному крыльцу. Распахнется в ЗИСе дверка, выйдет Клава-пионерка, глянет важно, с сверху вниз и в гараж отпустит ЗИС. Учитель седовласый пешком приходит в классы. А Клавочка в машине. А по какой причине? И по какому праву везет машина Клаву? Я дедушкина внучка, мой дед герой труда. Но внучка белоручка, и в этом вся беда. Сидит она, скучая, и отложив тетрадь. Но деду чашку чая не вздумает подать. Зато попросит деда. Ты мне машину дашь, я на каток поеду. И позвонит в гараж. Случается порою дивится весь народ. У дедушки героя бездельница растет. Себя понять я не могу. Мне показалось в понедельник, что перед всеми я в долгу, что я притворщик и бездельник. Я не пошел в кино во вторник, остался дома, как затворник. Мне показалось, утром в среду меня не ценят. Я уеду. В четверг я понял, я умен. У шахматистов я в почете. Среди известнейших имен мое когда-нибудь прочтете. Я понял, в пятницу с утра я эгоист, капризный барин. Спросил я маму: будь добра, скажи мне прямо, я бездарен? Она в ответ: болезни рофта. Для взрослых все, конечно, просто. Не забываются стихи нашего детства. Хочется читать еще и еще. Да, вы знаете, я сейчас вот подумал, вот эти стихи не про вас ли, не про меня ли тоже, а? Простите, что про меня ли? Да нет, я говорю, стихи не про вас ли, не про меня ли тоже? Ах, не про меня ли? А что не про меня ли? Я про себя говорю, не про меня ли? Ах, вас не про меня ли? Ой, нет, ну, нам, видимо, опять никак не разобраться, поэтому лучше всего давайте прощаться. Настанет, друзья, счастливое время, настанут чудесные дни. Ребята приветливы будут, со всеми грубить перестанут они. Не будет детей нехороших, придут золотые года. И в комнату люди в калошах не будут входить никогда. Подует ветер свежий, фиалки расцветут. Исчезнут все невежи, навеки пропадут. Распустятся фиалки, зимой придет весна. И в школьной раздевалке настанет тишина. Пусть грубость исчезнет навеки, пускай по рецептам врачей появится в каждой аптеке лекарство для грубых детей. Ребенок вертелся на стуле, шумел и ко всем приставал. Ему прописали пилюли. Он принял и вежливым стал. Грубить не будут дети, не будут грызть ногтей. И станут все на свете любить таких детей. Подует ветер свежий, фиалки расцветут. Исчезнут все невежи, навеки пропадут.